Здравствуйте! Сегодня урок экономики в рамках курса «Человек и общество» в 9 классе проведу я, Загидуллина Рамзия Вагизовна. В ходе предыдущего занятия мы начали с вами знакомство с темой «Человек и экономика». Мы познакомились с вами с понятиями, что изучает экономика, познакомились с основными разделами экономики, и сегодня мы на уроке должны будем с вами рассмотреть основные понятия экономики. Это рынок, спрос и предложение. В этой жизни каждый из нас выполняет множество социальных ролей. Сегодня на уроке я учитель, а вы ученики. Дома я мама, бабушка, жена. Вы сыновья, дочери, внуки. Ну а в мире экономики, то есть на рынке, все выполняют только две роли. Как вы думаете, какие на рынке? Да, роль продавцов и роль покупателей. Совершенно верно. Так вот, нам с вами надо будет разобраться, как функционирует этот сложный механизм и как правильно вести в нем. Итак, тема нашего урока – рынок, спрос и предложение. Посмотрите, пожалуйста, план урока. Сегодня мы узнаем, что такое рынок. Познакомимся с понятиями спрос, закон спроса, величина спроса, график спроса. А также узнаем, что такое предложение, закон предложения, величина предложения и график предложения. В дальнейшем мы познакомимся с вами с понятиями равновесие, равновесная цена и равновесное количество. В конце урока каждый из вас должен дать аргументированный ответ для себя на проблему рассуждения. Могу ли я обойтись без знаний по механизму функционирования рынка? Итак, понятие рынок, его виды и функции. Мы с вами знаем, что чаще всего мы говорим, что рынок – это место встречи продавцов и покупателей. И наше понимание чаще всего сводится к образу городского рынка, городской ярмарки или торгового центра, магазина. Однако рынок следует понимать еще шире. Для зубного врача это люди, у которых болят зубы. Для оптового торговца это товарная биржа. Итак, рынок – это форма функционирования экономики, при котором обеспечивается взаимодействие производства и потребления через обмен, куплю-продажу товаров и услуг. Обмен обычно происходит на добровольной основе, в форме эквивалентного обмена. Из истории мы знаем с вами, что обмен бывает двух видов. Обмен товара на товар – это бартер, и обмен товара на деньги – это современная торговля. И на рынке существуют два субъекта – продавец и покупатель. Мы с вами сегодня познакомимся с функциями рынка. Первое – регулирующая. Рынок приводит в равновесие спрос и предложение. Второе – информационное. Рынок дает его участникам информацию о необходимом количестве товаров и услуг, их ассортименте и качестве. Третье – посредническое. Рынок выступает посредником между производителями и потребителями. Четвертое – ценообразующее. Цена складывается на рынке на основе взаимодействия спроса и предложения с учетом конкуренции. Пятое – регулирующее. Рынок приводит в равновесие спрос и предложение. Через закон спроса он устанавливает необходимые пропорции в экономике. Наиболее успешно происходит это в условиях совершенной конкуренции. Шестое – стимулирующее.
рынок стимулирует внедрение в производство достижений научно-технического прогресса, снижение затрат на производство продукции и увеличение качества, а также расширение ассортимента товаров и услуг. Седьмая, координирующая. Рынок побуждает производителей создавать нужные обществу экономические блага с наименьшими затратами и получать достаточную прибыль. Санирующая, оздоравливающая. Выявление неэффективных, убыточных предприятий и побуждение их к банкротству, ликвидации. Классификация и виды рынков. По назначению объектов рыночных отношений. Рынок труда, рынок товаров и услуг, рынок ценных бумаг. По географическому положению. Местный, национальный, мировой. По отраслям. Рынок зерна, хлопка, автомобилей и другие. Итак, мы переходим к следующему вопросу, и это спрос. Ситуация на рынке зависит от спроса и предложения. На основе этих факторов формируется рыночное равновесие. Спрос на товары и услуги формируется покупателями, потребителями. Что же такое спрос? Спрос – это категория сложная. В основе спроса лежит понятие нужда. Нужда – это осознанная человеком нехватка чего-либо. На основе нужды формируется потребность. Потребность – это нужда человека в чем-либо. Таким образом, спрос – это желание и возможность купить товар в определенном месте и по определенной цене. Например, если вы хотите приобрести кроссовки, но финансовые возможности этого не позволяют, то это будет только ваша потребность. В том случае, если вы располагаете нужной суммой и готовы купить эти кроссовки, то это уже спрос, причем платежеспособный спрос. Различают два взаимосвязанных, но тем не менее качественно разных понятия: величина, объем спроса и спрос на товар. Итак, мы сказали с вами, что спрос – это желание и возможность купить товар. Величина спроса – это количество товара, которое потребитель готов купить в течение определенного периода времени при определенном уровне цен. Помогает изучить взаимосвязь между ценой и спросом график спроса и шкала спроса. График спроса – это кривая, которая показывает зависимость между ценой данного товара и количеством товара, которое массовый потребитель готов купить в течение определенного промежутка времени. Закон спроса гласит, что по низкой цене будет куплено больше товаров, чем по высокой. Как же нам доказать, что взаимосвязь между ценой и величиной спроса имеет обратно пропорциональную связь? Самое главное доказательство то, что факты реального покупательского поведения подтверждают верность данного закона. При снижении цен объем продаж увеличивается. На знание этой зависимости основано проведение распродаж, дней торговли по сниженным ценам в конце сезона и различные другие акции. Цена спроса – это максимальная цена, по которой покупатели согласны купить определенное количество товаров и услуг. Какие же факторы вызывают увеличение или уменьшение спроса? Первый фактор – уровень доходов покупателей. Рост доходов покупателей не одинаково влияет на спрос разных товаров. Второе – вкусы и предпочтения потребителей. Вкусы и предпочтения меняются довольно часто. Они зависят от успешно проведенной рекламной кампании, разъяснительной работы,
например, о вреде курения, маркетинговых мероприятий, связанных со стимулированием сбыта, появления новых новинок производства, изменения моды, сезона, года. Спрос на товары будет изменяться, если изменяются цены на другие товары, каким-то образом связанные с данными товарами. В этой связи необходимо различать взаимозаменяемые и дополняющие товары. Взаимозаменяемые товары, субституты, это группа товаров, удовлетворяющие аналогичные потребности. Например, различные средства для стирки белья или разные виды прохладительных напитков. В случае, если значительно увеличилась цена на стиральный порошок, то спрос на мыло вырастет, так как оно окажется относительно дешевле. Тогда кривая спроса на мыло сдвинется вправо. При уменьшении цены на пепси-колу спрос на фанту сократится. Дополняющие товары, их еще называют комплементарные. Это товары, которые не могут потребляться один без другого. Например, фотоаппарат и фотопленка, магнитофон и кассета, теннисная ракетка и теннисные мячи. Если увеличится цена на теннисные ракетки, то спрос на мячи упадет. Тогда кривая спроса на теннисные мячи сдвинется влево. Четвертое. Ожидание изменения доходов и цен. Спрос на товары связан с ожидаемыми людьми изменением доходов и цен. Если принимается решение о повышении заработной платы в предстоящем месяце, то люди до того, как вырастут их доходы, начнут больше покупать товаров. Они откажутся от части своих сбережений, совершая отложенные покупки, что вызовет рост спроса на товары. Такой же эффект вызывает и ожидание роста цен. В этом случае люди постараются запастись товарами впрок и истратить деньги, которые, как ожидаются, в ближайшее время обесценятся. Спрос на товары возрастет, независимо от того, дороже они или дешевле. Пятое. Изменение числа покупателей. Спрос вырастет, если будет происходить увеличение числа покупателей. Если лоток с мороженым подвести к зданию школу, то многие школьники, проходя мимо, захотят купить это лакомство, так как не надо будет бежать в ближайший универсам. В этом случае спрос на мороженое возрастет. Будет куплено больше недорогих сортов, так как некоторые из них стоят дороже. Предложение. Итак, собираясь заняться бизнесом, предприниматель должен применять свои знания и способности в каком-то определенном деле. Например, предприниматель имеет склонность к кондитерскому делу. Но прежде чем его желание приведет к появлению реальных тортов на прилавках магазинов, ему нужно убедиться, что для этого у него имеются необходимые условия. Возможность производства любого товара связана прежде всего с получением прибыли. Это значит, что прежде чем начать свой бизнес, предприниматель должен установить, что его затраты будут ниже, чем существующие на рынке цены на товар. Только в этом случае можно рассчитывать на получение прибыли. Предложение – это желание и возможность предложить товар в определенном месте и по определенной цене. График предложения – это кривая, которая показывает зависимость между количеством товара, которые продавцы хотят и могут продать, и ценами на этот товар. Закон предложения гласит, что по высокой цене будет предложено больше товаров, чем по низкой цене, то есть показывает прямую зависимость между ценой и величиной предложения. Цена предложения – это минимальная цена,
по которой продавцы согласны продать определенное количество товара или услуги. Существует ряд факторов, вызывающих рост или уменьшение предложения, которые не связаны с изменением цены данного товара. Первое. Цены на ресурсы. Этот фактор кардинально отличается от фактора на спрос. Чем больше затраты на производство, тем ниже предложение товаров. Второе. Изменения в технологии производства. Внедрение новых технологий увеличит производство и приведет к снижению затрат и увеличению предложения. Третье. Налоги и дотации. Повышение налогов увеличивает затраты на производство, а значит, уменьшает предложение товаров. Дотации – это помощь государства предпринимателям. Увеличение дотаций приводит к росту предложения. Четвертое. Цены на другие товары. Это взаимозаменяемые субституты и дополняющие товары, комплементарные. Пятое. Ожидание изменения цен. Если цены на товары высокие, тем больше будет предложение. Если цены на товары низкие, то производитель должен уменьшить затраты или наладить производство новых товаров. Шестое. Рост числа производителей. Чем больше производителей, тем меньше получает прибыль предприниматель. Мы разобрали с вами понятия спрос и предложение. И сейчас следующий вопрос, как между собой они договариваются. Рыночное равновесие. Теперь сведем воедино понятия спрос и предложение, чтобы выяснить, как достигается согласие между продавцами и покупателями на рынке. Равновесие достигается тогда, когда большинство покупателей и продавцов сходятся в оценке цены, по которой следует покупать и продавать данный товар, и того количества товара, которое одни готовы купить, а продавцы готовы продать. Различают равновесную цену и равновесное количество. Равновесная цена, прайс, цена, при которой объем спроса равен объему предложения. Равновесное количество товаров – это Q, количество товаров, при котором объем спроса будет равен объему предложения. Перенесем кривые спроса и предложения на одну координатную плоскость и получим с вами график равновесия спроса и предложения, который находится в точке Е на пересечении линий спроса и предложения. Ситуация на рынке, при котором объем спроса превышает объем предложения, называется дефицитом. Ситуация на рынке, при котором объем предложения превышает объем спроса, называется избыток. Посмотрите, пожалуйста, на что похож этот график. Да, верно, похож на крест или ножницы. Это и подметил Альфред Маршалл, автор теории рыночного ценообразования. Равновесная цена по Маршаллу – это та максимальная цена, которую готов уплатить потребитель, и одновременно та минимальная цена, по которой производитель согласен продать товар. Повторим основные термины. Рынок – место встречи продавцов и покупателей. Второе. Спрос, закон спроса, величина спроса, график спроса. Спрос – это желание и возможность купить товар в определенном месте и по определенной цене. Величина спроса – это количество товаров,
который покупатель готов купить в определенном месте и по определенной цене. Закон спроса гласит, что по низкой цене будет куплено больше товаров, чем по высокой. График спроса – это кривая, которая показывает зависимость между ценой и величиной спроса. Предложение – это желание и возможность предложить товар в определенном месте и по определенной цене. Величина предложения – это количество товаров, которые продавец готов продать в определенном месте и по определенной цене. Закон предложения показывает, что по высокой цене будет предложено больше товаров, чем по низкой. График предложения – это кривая, которая показывает зависимость между ценой и величиной спроса. Равновесие – ситуация на рынке, где объем спроса равен объему предложения. Равновесная цена – это цена, по которой продавцы готовы продать, а покупатели готовы купить. Равновесное количество – это количество товаров, которые продавцы готовы продать, а покупатели готовы купить. Ну что ж, мы можем сделать вывод. Механизм функционирования рынка имеет довольно сложную систему, но ее можно понять, усвоив закон спроса и предложения. Главное знать, чем выше цена, тем меньше спрос и больше предложения. Чем ниже цена, тем выше спрос и ниже предложения. Также необходимо помнить, что на формирование спроса и предложения влияют ценовые и неценовые факторы. В начале урока у вас было задание аргументированно ответить на вопрос, могу ли я обойтись без знаний по механизму функционирования рынка. Подумайте, пожалуйста, и постарайтесь ответить. В завершении урока я предлагаю вам подумать над словами философа Ауэрбаха. Нажить много денег – храбрость, сохранить их – мудрость, а умело расходовать их – искусство. Урок закончен. Молодцы! Сегодня вы на уроке хорошо поработали. До свидания.